I'm the one they call the bully. You can find me with the... Дорогие друзья, сегодня у нас будет ченнелинг, медитация на фоне места силы замка в Владимирской области, Судогде. К сожалению, такое место силы уже в полуразрушенном состоянии находится, но любая постройка, любое живое существо на Земле имеет свою энергию, структуру и обладает определенной силой и мощью. И мы постараемся здесь записать вам такую небольшую медитацию, которая передаст вам определенную силу, опору, заземление, которые помогут настроиться на практику, занять любое положение, будь это лежа, сидя, стоя, как вам нравится. Я всегда за то, чтобы было комфортно и удобно, потому что медитация — это расслабление в первую очередь. После того, как вы заняли удобное положение, можете настраиваться на свое дыхание и закрывать глазки. Настраивайтесь на свое дыхание, это значит отслеживать дыхание, как оно идет сверху вниз, наполняя как ваше тело, так и все ваши системы внутренних органов. Когда вы следите за дыханием, вы можете дать ему какой-то цвет: белый, прозрачный, золотой, серебряный. Тогда будет намного легче за ним следить. Вы будете управлять своим дыханием, в каком-то смысле наблюдать. После того, как вы заметите, что дыхание становится все более глубоким, расслабленным, попробуйте его провести через все тело, через ноги, через руки. Хорошо, когда мы расслабились немножечко, ушли в центр себя, успокоились, мы можем соединиться с высшими центрами, с божественным потоком. Для этого из центра Вселенной мы пропускаем божественный белый свет, большой поток божественного белого света, заливаем себе в макушку и заполняем все свое тело этим белым божественным светом, заливаем ноги, бедра, таз, живот, грудная клетка, руки, голова. И пройдитесь немножко с внешних сторон, проверьте, чтобы у вас сзади все протекало хорошо, омывало вашу голову, спину, задние поверхности ног, бедер. Справа посмотрите, чтобы все обтекало белым светом, лево, спереди. Потому что у нас могут быть всякие подключки, откачка энергии чужих, по нашей воле даже подсознательно, неосознанно. Тем самым мы защищаем свое поле, покрываем его оболочкой любви, и оно уже принадлежит только нам, забирает всю свою энергию обратно и перестает отдавать остальным людям ваши потоки божественные. После этого мы с вами протягиваем белый божественный свет из наших стоп в центр Земли, соединяемся с Землей. Таким образом мы получаем все в мире материальное. Так Бог материализует для нас какие-то возможности, подарки, сюрпризы.
Мы соединяемся с центром Земли и видим, что мы имеем очень четкий опорный корень, да, поток из центра Земли, из ядра. Можем расширить свой корень, расширить свое соединение. Если оно тоненькое, можно его сделать пошире. Можно занять большую часть. Как вам захочется идти от души? Захочется ли расшириться сейчас? Можно заполнить все внутреннее пространство Земли белым светом. Если у вас на это хватает силы, тем самым мы исцеляем и Землю, и увеличиваем свою энергоемкость, благодаря которой мы можем получать те же блага. Затем мы возвращаемся обратно в стопы. И соединяем оба потока. То есть первый у нас заходил в макушку по плечи, и этот мы доводим тоже до плеч. Мы сейчас полностью соединены. Полностью соединены с Богом и с центром Земли, с Землей, с Матерью Землей, с Отцом и с Матерью. И так как мы сегодня хотели поработать на силу, на опору, то вот уже Земля хочет показать такое упражнение. Мы как будто бы начинаем выкачивать как турбиной энергию свою из Земли. То есть мы обычно очень мало принимаем, очень мало можем в себя взять. И вот сейчас вот эта вот труба, которая у нас сформировалась от центра Земли до наших стоп, вот это такая, да, колба, труба, и она как будто выкачивает свою энергию в вас, в тело, в живое. То есть хватит хранить эту всю ваши силы, какие-то способности, качества. Все у вас хранится где-то в роду, в земле, в прошлых жизнях. И вот все ходят, раскапывают это, тратят огромные деньги, чтобы посмотреть какие-то прошлые жизни, но у вас уже есть это все в вашей энергоемкости. Прямо сейчас мы с вами берем и прям смотрим, как оно как турбиной вкачивает в наш копчик. В 3 наших таких точки. Копчик, грудная клетка передает дальше и макушка. Из макушки выходит вверх к высшему я, к источнику. То есть энергия не должна вообще нигде задерживаться. Выкачивает, задержали, приняли ее в себя, пропустили вверх. Сделаем сейчас несколько таких подходов. Белой божественной энергии только берем из земли. Пропустили и наверх, к высшему я передали. Можно помогать себе словами и намерением. Я поднимаю свою силу рода, свою силу земли к себе в центр. И возвращаю ее к источнику. Действительно, это похоже на какой-то подвал, кладезь знаний в ваших ресурсах. То, что вам могли прадедушки передать, прапрадедушки и так далее, вот, всему вашему роду. И вы сейчас просто можете вот отсюда поднять все, что вам нужно. И прямо сейчас мы с вами открыли такой портал. Вы уже можете почувствовать какое-то расширение. И прямо сейчас мы можем сделать более подробное то, что вам хочется взять. Возьмем 3 ресурса из земли, из силы рода. Я буду спрашивать у своего потока, что как бы мне идет. Вы можете либо то, что вам хочется взять, да, там смелость, храбрость, там, силу какую-то, либо повторять за мной, если вам это откликается. Я просто сканирую, я никогда не придумываю, я беру то, что мне идет от Бога. Итак, первый артефакт, первая способность, качество мы берем из земли. Это у меня это идет могущество, так как у меня большая миссия. Вы, опять же, можете выбрать
то, что вы можете сами себя спросить, а что мне нужно? В центр груди задаете вопрос, а мне что нужно взять? И можете взять что-то свое. Мы принимаем то качество, которое мы берем, принимаем его опять через первую чакру, да, через женские половые органы, через корневую зону, потом в грудь. Принимаем грудную клетку. Здесь ее уцентровываем, утрамбовываем, как будто она так в нас входит и во все тело так расшипывается, расходится на мелкие-мелкие такие частицы и идет дальше по нашим потокам. То есть оно становится нашей энергоструктурой, по нашему полю расходится, по потоку вверх-вниз расходится, по всем органам, по всему телу, по всем нашим 7 полям, 8. И второе качество, которое мы берем, мы опять спрашиваем внутри себя, какое второе качество мой Бог, моя Земля хочет дать мне, мой род. У меня идет такое что-то, удачливая перспектива, да, какие-то удачливые моменты, возможности, перспектива, которая разворачивается передо мной в самом наилучшем образе. Я принимаю, вы принимаете свое качество, также через корневую чакру в центр груди, утрамбовываем, она расходится по всему телу. И также идет наверх к источнику. Третье качество, которое мы берем у Матери Земли, у Бога, также спрашиваем, что мне сейчас важно, что мне еще не хватает. Ничего. Я пока не слышу. Так, третье качество, которое мы берем из Земли. У меня это идет благосостояние. И мы берем каждый свое качество, каждому нужно на свой период свое качество. Берем его через корневую чакру в центр груди, и оно у нас опять расходится по всему телу, на мелкие-мелкие крупицы, частицы. Если вдруг у вас что-то где-то затекает, какие-то положения, конечно, вы можете выбрать, чтобы вам было удобно. После того, как мы взяли 3 качества, вы можете задать какой-то вопрос себе, своему роду, пока вы сейчас на связи. Можете мысленно задать вопрос, который вас интересует. Может быть, нужна какая-то подсказка, сила, какой-то ответ, какая-то помощь где-то. Вообще, вы прямо сейчас можете обратиться. Дорогой мой род, моя Земля, прошу вас, благодарю вас за помощь, благодарю вас за силу, за поддержку, за то, что вы открываете для меня, даете свою силу, способности. Прошу вас помочь мне в моей полной реализации моего предназначения, в моем просветлении, на моем пути яркой, самой счастливой жизни. Я благодарю великого Бога за великий путь и мое великое предназначение. Я принимаю все блага, возможности, подарки и сюрпризы Вселенной с честью и радостью. Прямо сейчас вы можете просканировать левый канал и правый канал. Левый — это женская история, это мать, сила рода, да, это род матери, это женская энергия, легкость, расслабление. Оно может быть легким, проточным, то есть у вас белый поток идет по всей левой части, от центра Земли до всей макушки. Правая часть. Либо есть темная.
Если есть темные какие-то пятна, можно там проскользить энергию туда-обратно, туда-обратно. То есть из источника сверху вниз взять, из центра Земли снизу вверх. Или задать вопрос, почему? Вот у меня просто с правой стороны как будто вот я вижу темное, а слева легкое, поточное. И вот почему моя энергия с этой стороны, с мужского рода, стоит как пустая и непроточная. Вы можете задать свой вопрос, если вы чувствуете и видите, что у вас есть где-то пробел, где-то у вас что-то вообще, может быть, даже заболело. Обычно у всех что-то болит. Когда мы просто светом наполняемся, это показывает, где вопрос стоит, где душа нам что-то сказать хочет. Вот у меня сейчас как будто идет, что опять принять силу рода с благодарностью. Я принимаю свою силу рода отца с благодарностью, несмотря на то, что мы там могли не общаться никогда, да? То есть, возможно, где-то надо просто простить, где-то что-то принять, где-то отпустить. Если у вас везде энергия пошла, значит, ждите каких-то проявлений уже в вашей жизни. Они обязательно появятся. И давайте еще с центра Вселенной возьмем большой-большой белый свет. Нам спускает большое такое благословение от Бога, что мы соединились со своей Землей. И он опять окутывает все наше тело, идет вниз, такой широкий, знаете, расширенный уже поток. В 2 раза, в 3 раза больше, в 4. Идет к центру Земли и накачивает нас большим-большим пластом божественной энергии. Омывает, расширяет, убивает все блоки. И заливает центр Земли и Землю изнутри исцелением божественной силы. После этого мы можем также обратиться к Богу, чтобы Он тоже нам показал, направил, подсказал, был с нами рядом, помогал, поддерживал, забрал все заботы о реализации, пропитании, деньгах, развитии, каких-то перспективах, да, построениях бизнесов. Все это не женская работа. И отдаемся полностью в Его владение, в Его руки. Поставим намерение, что я расслабляюсь перед Богом, отдаю весь свой контроль и как будто падаем в этот поток, который нам спустили, белого света, как будто в облачках летаем, падаем, купаемся, проговариваем мантру 3 раза. Я доверяю Богу, я доверяю Богу, доверяю себе, земле, миру, роду, людям. Я сдаюсь полностью в Его руки, отпускаю без контроля и заботы. Да будет так, да будет так, да будет так. У вас обязательно прямо сейчас должна пойти энергия. В этот момент вы можете остановиться, остаться в этом состоянии, пообщаться, если у вас идут ответы, наполнять себя энергией, записать инсайты, может, вы поймаете поток вдохновения. Это очень хорошая настройка и соединение с Богом, чтобы творить свою жизнь в самом наилучшем ключе. С вами была Лара Богова. До новых встреч. I'm the one they call the bully. You can find me with the